Всем привет! Меня зовут Кузин Владимир. Я являюсь руководителем портала каминский.бай, посвященный теме все о каминах, про камины, барбекю, различные варианты отопления на твердом топливе. Сегодня я хочу вам предложить еще одну работу и надеюсь вас удивить новинкой, значит, по отделке внешнего короба камина. Пойдемте посмотрим, что же получилось. Вот мы уже внутри. Сейчас я вам покажу каминную облицовку. Вот такой вот вариант облицовки. Это гипсовые панели, наклеенные на предварительно изготовленный короб из суперизола. Сейчас мы его осмотрим с боковой части. Как видно, здесь еще вент-решетки не стоят и финишной отделки нет. Планируется этот короб выкрасить в какой-то цвет графит. Также сейчас можем посмотреть поближе. Здесь, конечно, мало света, но этого достаточно, чтобы понять вот такие вот панельки, вот такие вот углубления здесь. Вот видите, аккуратно заделаны стыки. Подготовлены отверстия под вент-решетки необходимого сечения для данного камина. Вот, ну, посмотрим, что получится итого после того, как будут поставлены вентиляционные решетки и будет выкрашен короб. Так что следите, смотрите, не пропускайте, подписывайтесь, и вы все своими глазами увидите от начала и до конца. Всем привет! Еще одна работа, еще один камин. Вот. Облицовка колотым сланцем, очень красиво. Цвет камня великолепный, под стать камню, штукатурка стен, то есть все смотрится очень органично. Вот тут можно подумать, что это забыли или специально. Да, вообще это ставлено специально. Здесь будет задвижная полочка стоять. С расстояния 1,5–2 метров смотрится просто великолепно. Вот сейчас вот выключили свет и видно, что прямо камень лежит как чешуя друг на дружке. Очень красиво сложен камень. Гвоздь программы этого сооружения — это камин Lotus. Камин эксплуатируется уже больше 3 лет. Как видно, что камин выглядит как новый, вермикулит в отличном состоянии. Как видите, выгорают все сажистые отложения. Так что обращайтесь, заказывайте наши услуги, и вы тоже будете счастливы.